Друзья, мы сейчас уже зашли в отель Нью-Йорк. На часах, друзья, начало первого. Вот так вот кипит жизнь в отелях. Вообще-то круглосуточно. Вот так я не скажу, что днем, ночью, круглосуточно. Мы просто проходим сквозняком. Вот туда идут игровые автоматы, залы. Да. Магазин вот Лас-Вегас, сувениры. какие-то булочки пончики все это работает кафе миллион миллиард людей поэтому а, вот так вот друзья это все тут работает какие-то булочки что это такое а маршмеллоу маршмеллоу с печенюшками Вон статуя свобода в магазине ну а мы выходим идем куда-то дальше сейчас я показываю что Uh-huh.